звали Заходчик. Гулял он от меня. У нас всякая шваль селилась, кому в город нельзя было, цыгане. Он и к ним заходил. Татарин он был. С юга, с крымских степей. С умнейшей головой. Знаешь, на газету раз посмотрит, всю наизусть помнит. Даже в какой типографии отпечатан. Не мог он дома дня просидеть. Потолок, говорит, мешает. Я-то думал, говорит. Решил за ним проследить. Ты меня слушаешь? Я вас слышу, слух не болит. Идет он ночью по колее, а я за ним. Дорожник. Вдруг остановился, голову назад запрокинул и стоит. Долго так стоит. Я думаю, татарская кровь в нем заговорила. Ну, может, он молится. А он вдруг так закричит. Поволчьи. Мне как косой срезал. Упала, кулак запустила, а назад я домой ползла. У меня ноги отнялись. Я ведь только потом поняла, что это он пил. Каждую ночь, когда ветер к нам был доносил, чего?